Проще, как эта встреча повлияет на отношения к Украине? Да. Ну, бачишь, все одно ты показывает, что шо якийсь певний час восьмірка мечів, это от об, обмеження, ограничения но влюбленные император справедливость, то есть встреча довольно-таки неплохо пройдет, если в прошлые разы там падали мечи и так далее, то сейчас как бы ну, влюбленные хоть падают, то есть как-то... Вообще риторика у них меняется постоянно. То Трамп говорит, что он диктатор Зеленский, то вчера он выходит, он говорит, такого не говорил. Самый лучший президент вообще говорит. Ну, то есть у него, ну, в принципе, понятно теперь, почему нам такие расклады по Трампу падали. То есть мне просто ясно теперь, да, я могу теперь свои расклады как бы, ну, объяснить себе, почему, типа, заявы Трампа были сначала одни, а карты показывали, то, ну, не переживай, все будет нормально. Ну, вот понятно теперь все. Риторику Трампа. То он одно говорит, то потом совершенно противоположное. И понятно, почему у него с Путиным будет конфликт теперь, естественно. Ну, это понятно теперь. Там весной падал этот конфликт. На итог все равно рыцарь Пентакли, король мечей, военная помощь. Ну, то есть оно падает оно, но оно будет. Ну, я не знаю. Ну, Верховная Жрица, это карта тайна, возможно, будет скрыта, пускай, неважно вообще, как это будет, но все равно она будет идти. А что Трамп? Он вот меняется постоянно, каждую секунду. то так, то так. Ну, хотя нам, нам же карты показывали изначально, просто понимаешь, они же в глубь смотрят. Меня, в принципе, не интересовали вот эти его заявления тогда. Меня интересовало, как будет в будущем, и что есть на самом деле. То есть тот, кто говорит, вообще не интересует. Можно говорить и не делать. Ну, я спрашиваю, почему Трампа риторика меняется? Он здесь дьявол падает шутом, но у него такая игра. Ну, то есть я же говорю, у него изначально есть какая-то игра. То есть по отношению к Путину тоже. Пускай там Путин сильно булки свои не расслабляет, но потому что ну, я сомневаюсь, что они там братаны прям братаются и друзья такие. Почему касательно Украины риторика меняется? Тройка кубков, туз мечей, десятка пентаклей и рафан. Ну, то есть, как они крути, все у нас есть союз. У нас есть союз, вот он. И помощь будет все равно. И тройка кубков это как дружба, поддержка. Но все равно падают такие карты, не меняется ничего. Треба четко разделять слова от действий. Слова а ну, будут... Ну конечно, он просто игрок, он типа играет, он пытается... Там изначально еще, когда Трамп не стал президентом, по-моему, мы смотрели, там, ну кто помнит, там падало, что он изначально Путина будет прощупывать. То есть я говорила о том, что он может с ним пытаться дружить, в кавычках. Я специально еще кавычки вот так вот показывал. Для того, чтобы его прощупать. Потом риторика поменяется. Потому что уже потом, когда Трамп президентом стал, вот недавно мы по картам смотрели, там падало, что у них будет конфликт у Путина с Трампом весной. После какого-то мероприятия. Ну, хорошо, может быть, даже это вот это вот мероприятие, да, которым Зеленский куда поедет. Потому что уже весна завтра, ну, 1 марта, но все равно же весна. Вот. Э -э -э конфликт после какого-то мероприятия, после какого-то ну вот, мероприятие завтра будет. Так, или так. праздника какого-то, или какого-то типа, какого-то съезда. там такие и падало. Я не удивлюсь. Поэтому, ну, это ж хорошо. Да, известно. Нам зараз бракувало таких хороших новин и хороших измен, что до Украины. Трамп обіцяв і загалом США говорили про те, що будуть прикладати максимум зусиль для того, щоб допомогти Україні повернути, хоча б деякі з окупованих територій, на здатні вони це зробити, чи смотри. підуть вони, чи все ж таки зільються в смотри. Момент? смотри, да почому, тому що смотри, даже не буду сейчас уже. это бесполезно, потому что мы, когда Трамп еще даже президентом не стал, я говорила о том, что Трамп должен отыграть какую-то роль по помощи, там императрица карта земли, я уже говорила тоже. Да, это пометаю, так. Э, типа Трамп должен сыграть какую-то определенную роль в деоккупации какой-то территории. Я, ну, это же падало в 350 раз, просто что нет смысла уже еще раз посмотреть. То есть он поможет как-то нам с земельными проблемами нашими. Тут не говорится про корыстника Никопалу, она сейчас там в комментариях понаписывают, не к этому, это про деоккупацию какой-то территории. Пускай это, допустим, даже Россия сложила оружие, это шла с Херсонской области, это тоже считается деоккупацией. То есть карты так это воспринимают. Неважно, с доброй воли еще показывал тоже в кавычках. типа. Я еще говорила о том, что Трамп будет... Возможно, после этого будет конфликт, потому что нам падало, что даже не, даже не то, что по, видением было, это прям видением показали, как Трамп, просто карты подтвердили, как Трамп с Путиным разговаривает и давит на него для того, чтобы, типа, Володя, Аля, Давай ты там, типа, жест доброй воли сделай, отойди с Херсонской области, потом посмотрим. Может, потом как бы там и Зеленский захочет, да, там как-то диалог какой-то вести. Может, как полегче станет. Это как задобрить, поняла называется. Вот это нам показывали тоже еще, вот когда Трамп у тебя гучни свои заявы произносил, выходил. Я людей успокаивала, говорила, ну подождите, ну не могут карты показывать одно. Вы понимаете, что это все может быть фикцией просто? Это все может быть, ну, по карте Шутану, что он ну, та играет, вот такая. Ну пусть, ну пусть он попробует так. Ну пусть он с Путиным им подружит, снова показываю кавычки. Ну пусть, ну, почему нет? А потом в какой-то момент просто нож в спину вставить, и все. Ну, логично. Поэтому тут ничего такого нет, не переживайте. В любом случае, итог падает все равно один. Ну, да, действительно, есть проблема с этой перемогой, потому что карты не воспринимают, типа, за окончание войны как перемогу. Они не воспринимают, mm -hmm. они показывают, типа, что будет какое-то подписание договора. Россия скажет, что они победили, мы скажем там, что мы там, да, какие-то успехи у нас. Америка скажет, ну как это без нас вы не могли бы. Это мы такие красавы. Ничего нового. Вообще ничего нового. Вот так вот оно и будет. Просто обидно, что ну, Донецк, конечно, Донецкую область мы уже потеряем. Ну, по сути, да, это тоже, это тоже всегда это с начала войны еще говорила, что будет такая проблема. Там была какая-то вероятность, я помню, в раскладах когда-то что-то там было, что будет где купала. Помнишь, как показывала? Ну, да, это 300 лет назад сейчас, было, это где-то было, не знаю, может, года полтора назад. Не понимаю, с чем это связано, возможно, тогда. Карты же как считают информацию, возможно, тогда какие-то переговоры шли о чем-то, возможно, тогда кто-то о чем-то договаривался, пытался, может быть, карты все это улавливали. Но изначально, если вспомнить предсказание, я еще когда в Варшаве жила, я это пересказывала потом. Там вообще показывали, что ядерка будет лететь, и проверочная будет по территории Прикордонии. То есть это либо Донецка, либо Луган, прям показывали Луганскую область, там просто пепел, помнишь, мне показывали? Просто mm -hmm. вот поле. Голая. Не знаю, что там будет происходить, как бы, пока это не очень меня интересует, извините. Меня сейчас, я просто сейчас, почему не интересует, потому что я понимаю, что сейчас нереально не это вернуть. И я бы все-таки сделала больше ставки на юг. Но там по югу сейчас, конечно, но они на, не наступают по югу. Там в Херсонской области, кто там живет, они знают. Вот. и касательно Сумской Сумской области, кстати, Сумщины, там да, тоже да, да. Вот, типа, что они могут пойти, но это все будет пустое. Там четко падало, мне сегодня люди это дали, показывали, я я помню, да. Но надо пересматривать, надо все пересматривать, потому что война это в принципе это такая связка событий, оно все меняется каждую секунду и типа знаешь, если что-то глобально, оно покажет одно и то же всегда, а если прям какие-то вот не знаю, сегодня на Сумщину наступали должны были наступать, да, там генерал подох, например, который типа командовал отрядом. Уже наступление завтра будет, ну то есть не сегодня. То есть это какие-то такие события, которые могут за собой повлечь. <связать> в да. Но если суждено, типа, ну, это произойдет точно, да, как по Чернобылю. Вот я знаю, допустим, что они должны ударить в апреле еще, то не ударят по нему. Я очень надеюсь, что не сбудется. Я очень, но, но новости подтверждают снова такие. Сегодня опять видела, что Чернобыль что горело понимаешь, там что горело писали сегодня снова. Вот, вообще, ребята, то, что там горит уже третий раз, ну, давайте снова трактовать мой сон, когда нашли каких-то, блядь, коллаборантов на Чернобыльской области, области пиздели. на, Черно, на Чернобыле, точнее, на АЭС нашли каких-то коллаборантов, пиздили их. Давайте снова вернемся к тому, что я говорила. Я уверена в том, что найдут каких-то коллаборантов в Чернобыле. Вот найдут их там. Но это была весна, вот я помню, сон это была весна. Значит, когда будет теплее, найдут коллаборантов и повесят их там где-то в Чернобыле. Потому что я думаю, что вот эти вот поджигания происходят там на постоянной основе. Это же не просто так. Мало того, что они думают, информацию сливают, так они еще и поджигают, там бегают. Что это, четко, такое... четко, это четко коллаборанты, я уверена, потому что сон состоял с двух частей. Ну, то есть там показывали этих коллаборантов. Но ну, не может так просто оно быть тоже. Щодо Сумської області, наступ все ж таки неминучий, наскільки він може бути масованим і наскільки можуть бути просування успішними у Росії. Ну... ну, смотри, наступлення точно будуть. Шестерка рка мечей падає, движение. Ну, Паш падає. Пока не вижу прям. Не вижу поки масштабу, масштаб по югу. Все одно карта Сонця. Самый большой масштаб, зараз Сузум Пентаклі випало. Большої саме показують карту. Самый большой масштаб по території та юг на сьогоднішній день. Тобто сумщина пока Паш. Ну, це такої колаборанти, которые бігають туди сюди. Не колаборанти эти дергешники. Наступ на південь ти кажеш, наскільки він може бути зараз успішним? Ну, там Херсонська область. сторони Росія, наскільки успішне наступлення по югу. Бо Лавров взагалі почав заявляти про те, що і Херсонщина, і Запорізька область, вона вся буде під контролем ну, Скажу, тут погано показує. Три десятки, коли падають три десятки, я розумію, що ну, вони планують охопити велику площу, велику територію. Тобто наступлення дійсно там є, вони такі масивні доволі. Якщо по суму ще фігня падає, то тут, як би, ну, Плануете, че вдастся им это сделать? Ну, смотри, худо-бедно, как-то мы сдерживаем, потому что выпал король крестовый, и туз крестовый. Да, вниз он падает, но тем не менее, я уже говорила, что крестовая масть это моя масть, то есть я крестовая дама. Я понимаю, что в картах падают крестовые масти. Крестовая масть значит, скорее всего, это к украинцам. Понял, относятся. Здесь ответ таков. Типу, тут з Христовий пускай не вверх птічка, да, отак вот от, а вниз. Ну, питаються как-то здержати, і що Все здесь. Зараз знову починає підніматися питання того, що все йде все ж таки до заморозки, а не до повного завершення війни. А, ти як відчуваєш, чи є можливість повністю зупинити війну? Чи все ж таки це однозначно буде тимчасова заморозка? Я думаю, что пока существует Россия, в принципе, и там Путин жив, я сомневаюсь, что можно назвать полным окончанием войны, где гарантия того, что завтра снова не пойдут, если будет подписание какого-то договора. Поэтому, ну, карты так тоже покажут сейчас. Я не вижу полного окончания, все равно здесь. Сейчас. Тоді, можливо, ти бачиш те, що Путіна приберуть. Влада на Росії зміниться, і тоді буде шанс на те, що Смотри, вдасться домовитися. я такое, не смотрю по картам. Це тільки, слівіння будуть. Я то ти знаєш, не опросів по картинам. Так, так, так. Поки що немає таких. Ну, ні. Поки я такого не ні. Ні, ні, ні. Ми говорили багато про обстріли Росії, які до 24 лютого і зараз теж продовжуються. Тривали все, як ти і казала, дійсно, вони були досить масштабними, були кожного дня, кожної ночі. Зараз чи зменшиться все ж обстріли? чи Росія зазвичай любить робити такі періоди затища, чи зараз воно настане, чи все ж таки а... не варто на це сподіватися? Я смотрю, що нам показували, що по обстрілам ближе к 8 марта, там падало 7, 8, 9 марта. обстрілами не пам'ятаю, недавно нетла. Просто сьогодні якраз переход на март. И мы как раз не вовремя с тобой записываем. Первым... надо с марта. Сказать, я же, ты же знаешь, что в конце не смотрю. Просто посмотрим, давай вкратце, типа, насколько вообще март. Вообще для Украины март по обстрелам. Сейчас если пика падает, я буду понимать, что по обстрелам в март Украина. Покажите, пожалуйста, будут прям обстрелы серьезные такие. Ну, все равно, смотри, туспиковый, то есть, да. Когда туспиковый падает, я уже понимаю, что будут и гробы, и будут и смерти, да, действительно, что-то будет масс... Массовая, и что-то будет такое не очень хорошее прям. Блядь, ну смотри, и шестерка падает пиковая, а когда шестерка пиковая, это дальняя дорога. То есть с тузом пиковым нам карты показывают то, что, ну ребят, по обстрелам это еще длительно все будет и очень будет долго. То есть, ну не показывает того, что все, окончание обстрела, хоть ты вот уже усрись, вообще не показывает. Я так понимаю, что март такой себе будет, туз пиковый пол, то все уже. Какие вообще у них цели по марту? Ну, если десятка падает с Тузом Крестовым, то есть Туз Крестовый. Смотри, я уже говорила: какие то места, типа казенные, типа их тюрьма, может быть, и так далее. Но здесь десятка бубновая и Туз Крестовый вниз. Я думаю, что это связано с больницей. Больницы будут прилеты. Будут какие-то прилеты по каким-то военным да, учреждениям и так далее. Что-то вот такое. А вот девятка выпала пиковая вниз, девятка. Но это жилые дома. Потому что девятка — это карта постели. То есть я понимаю, что тут про жилые дома. И туз червовый – это торговый центр. Все равно, как ты как не крути, это торговый центр. И, в принципе, туз червовый – это может быть центр... Ну, просто это игральная карта, не Таро, понял? Я так вкратце пытаюсь. Игральные так не покажут детально, как Таро, прям со всем этим... Туз-Червовый, мы спросили, какие у них цели. Туз-Червовый, это элементарно может быть, типа, ну, центральная Украина, Киев и так далее, потому что сердце, ну, столица, сердце Украины. Mm -hmm. Вот, типа, Туз-Червовый падает. То есть могут они показывать даже не про торговые центры. Значит, красу. Там праздник хочу показывать. Туз-Бубновый падает. Прав... Как раз праздник, там где-то обстрел будет. Зараз за відчуттями для Києва і Київської області, що це може за Ні, Я так не буду дивитися. Треба здати март з першого числа. Ну тому що я ж ти знаєш, що в нього правило так, є. Так, так. А, так давай, замість, це все поміняється триста 300 тако. Поки Повернемося до питанців пізніше, так, а зараз давай подивимось, ми бачимо, активно включилася Франція в підтримку України, в допомогу Україну, Україні. А, Британія також, взагалі, яку роль вони, вони відіграють у допомозі Україні у можливо вирішенні питання щодо завершення війни. Ну, Сорі, касатна Британія, в принципі, всегда говорила, що нам всегда Британія йшла, тому що у нас альянс може з неї хороший бути. И карты тоже так воспринимали. То есть там показывали тогда карты, по-моему, верховная Жильца падала, я еще думаю, что это. А там же вот эти у них монархии, у них же там ведьмы раньше, да, это Англия. Ну, то есть мне карты просто пытались намекнуть. Я считаю, что Великобритания с Украиной в хорошем союзе может быть. Уже даже эти заявы касательно того, что они могут просто сюда военных своих отправить. Уже премьер-министр говорит Великобритании. То есть там уже, ну, класс. Касательно Франции, я сомневаюсь, что у нас какое-то сотрудничество с ними будет. Вообще сомневаюсь в этом. А за твоими вечками веськовых таки не ведь в Украине? Mm. Ну, я думаю, что это не пустое заявление. Не знаю, на когда, но считаю, что это не пустое заявление, потому что здесь призван Бубновый как раз падает. И смотри, как показывает Валет, валет Крестовый, шестерка Крестовая. То есть мы должны хлопотнуть. То есть как мы должны хлопотнуть? Мы должны с ними разговаривать, договориться. Должны, должны на, эту, на, на эту заяву обратить внимание. Не пустити просто знаєш, там пусті ну, само рішиться, а іменно конкретно не то, що надавить неправильно висказувань, попросить, говорити, восьмерка зі спадать, розговори, тобто можна на них повлияти. Ну тут збубновий падає вообще може бути такое. А, зараз дуже багато розмов про те, що Європа е задумалась про те, щоб створити власний союз як альтернативу НАТО. Чи буде створено цей союз, чи буде входити Україна до складу цього Союзу? Ну, Теж є така вероятність. Десятка падає, да, Союз. Вот, десятка падает. ой. Вот, Україна буде точно, точно там. Буде два туза і дев'ятка. Прям точно, так. Да. Два туза падає, так. Да. А, ти на початку говорила про цю таку біполярочку Трампа про те, що сьогодні говорю одне. Завтра цього не пам'ятаю. Загалом його ставлення до Зеленського воно зміниться. Він можливо навіть перепросить, або і надалі буде наполягати на тому, щоб Зеленського прибрали з президентського посту. Ну сморізі, валет валят піковий с з шестерка, выход наоборот, на оборот. есть, если якщо допустим, сначала шестерка, а потом а потім і бы валет піковий, я бы сказала, ну короче... Были хорошие отношения, а тут в пустоту оно все вышло. И, ну... А в итоге смотри, что падает. Два туза, девятка и семерка. Чебовая. Карта семьи, два туза и девятка. Ну, я не знаю, почему то карты показывают, честно. Даже не спрашиваю у меня. Одно и то же постоянно просто показывают. Прям всякие карты выпали. Не знаю, что с ним случилось, с тем дедом. Не спрашиваю у меня, что у него там не так. С головой, короче. Еще карта семьи выпала, но я не знаю. А что вот так? Климануло. Ну, смотри, здесь падают разговоры, вокруг него люди. Я думаю, что кто-то все таки ему на ушко там шепчет, наверное, как правильно себя вести нужно. Кто-то его переубеждает. Для нас это хорошо. Я сразу говорю. А, кто-то там капает на мозг ему, типа, что, ну так нежели, ну что это вообще такое, это же как-то неправильно. Какой-то благодетель есть, который капает на мозги. Для нас это очень хорошо. Которому присутствует. Тоді не панікуємо поки що. Принаймні з тих слів, які ми зараз від усіль чуємо, дійсно, це на краще. Будемо на це дуже сподіватися. Загалом, зараз у Кремля які першочергові задачі перед ними стоять, які цілі. Ну, как-то порешать финансовые вопросы. Здесь десятка пола, финансовые вопросы, потом вопросы, связанные с властью. У них там, понимаешь, у них тут, ну, это их личное, то, что у них внутри страны происходит. У них сейчас больше как-то по кар, карты показывают какие-то разборки внутри страны, вла... вот эти вла властей. Поняла? То есть там Путина, я думаю, что. ему там на пятки наступает какой-то король падает, не знаю кто. У них там какие-то вопросы личностные сейчас. Внутри страны. Потом уже второе место занимает Украина, да. Тут Туз Червова — это Украина. То есть уже Украина занимает, но опять-таки валет крестовый, шестерка крестовая. Это, я же уже говорила, да, что я крестовая дама. Я крестовую мать воспринимаю как свою. То есть они хотят, чтобы Украина хлопотнула по отношению к ним, чтобы они, ну, для переговоров. То есть они прям ждут уже этого, понял, чтобы мы хлопотали скакали, блин, с бубнами перед ними, там, не знаю, плясали, на голове стояли. Вот. И они максимально стараются по семерке пиковой вниз, максимально стараются манипулировать уже всеми способами, ну, какими только можно. У нас тоже, конечно, украинцы такие интересные ребята. То Залужный был хороший, классный, потом заложенного уже Путин там рекламировать пытается, и уже вся Украина говорит, что Залужный предатель, и все. Ну, то есть уже меняется, да, риторика, как у них быстренько. да.